Друзья, всем большой привет! Я рад приветствовать вас на своем канале. Сегодня хочу поделиться с вами еще одним альтернативным вариантом по утилизации желтков. На этот раз у меня будут легкие в приготовлении кокосовые печенья на желтках, и эти печенья по, по своему структуре напоминают чем-то на печенье чокупай. Ну и для наших печенья понадобятся сами желтки, а у меня комнатной температуры, сахар, ванильный сахар и смесь муки, обычной муки и кокосовой муки. Если не хотите кокосу, замените на обычную. Первым делом к желткам отправляем сахар, ванильный сахар, и все это будем взбивать миксером до пышной белой массы. Вот такой вот консистенция должна у нас получиться, так как у нас нету никаких разрыхляющих основ, чтобы печенье получилось пышное, нам надо его хорошо взбить. И теперь осталось всего лишь просеять смесь муки. Все это хорошо перемешиваем и недолго, чтобы желтковая масса не осела. У вас, знаете, получается должно что-то наподобие стекающей ленты, когда мы делаем макронаж для макарон. И для удобства я это перекладываю в мешок с насадкой в круг. Также, чтобы было удобно и были все печенья одинаковые, я буду это отсаживать на тефлоновой коврики и будет у меня трафарет для макарон. То есть отсаживаем так же, как мы отсаживаем э, сами макарон. Все, теперь отправляем в заранее разогретую духовку на 170 градусов и недолго минут на 15 долго не э, оставляйте чтобы оно у вас не, не сильно пожелтело. и вот мое печенье готово вот такое вот получается дно у меня тут немножко прилипло это у меня от тефлуна и друзья если будете делать на обычном пергаменте то берите хорошего качества силиконизированного чтобы оно у вас отстало и тут дальше у нас на также тех же макарон подбираем одинаковые крышечки. Вот получается вот так. На этом этапе можете так и оставить и просто э, в таком варианте кушать эти печенья. Я же хочу и их сделать более импровизированный, так сказать, вариант. Тут у меня идет... Абрикосовый конфитюр, наполнитель. Можете также использовать все что угодно. Крема, которые стабильно держатся маршмелу. Теперь объединяем обе половинки. И тут я опять не останавливаюсь. Моя импровизация моя продолжается. Тут у меня идет молочный шоколад. Просто шоколад я растопил. Оно у меня не темперированное, никаких добавлений растительного масла, ничего. Просто растопил шоколад, чтобы вкус был более насыщенно шоколадный. И тут смотрите, друзья, можете либо половинки окунать, либо целиком окунать. Тут уже как вам угодно. Также можете использовать, после того, как вы окунули, в шоколадную часть посыпать любой посыпкой. Или тем же самым кокосовой стружкой. Вот, друзья, вот такой вот вариант печенья получилось. На мой взгляд, очень легкий приготовления, Сами видели. Вот такой вот он получается сам. Сейчас покажу, как он получается на разрезе. Вот он такой вот получается на разрезе. Очень легкий. И так как как я и говорил он напоминает чем-то на печенье чокопай. И, друзья, вот такой вот вариант печенья хотел с вами поделиться. Чтобы не пропустить новое видео, жмите на колокольчик, подписывайтесь на канал. А я желаю вам хорошего дня и до новых встреч. Всем пока.